Ты что делаешь? Вам для видео надо чихнуть. Я не буду. Я не буду. Это же так просто. Не чихается. Но у меня жжет внутри. Ну так правда, всегда показывали, что у меня реально жжет внутри. Реально не чихается. А что понюхать, чтобы чихнуть? Перо. Незаконно не предлагай. Вот так нужно поделать, вот так нужно поделать, и можно попробовать. Такая искусственная. Держи, выбирай. Индейец какого-то поймал где-то. Секундная. Вы чихать кто-нибудь собираетесь? Или... А мне понятно. Мы перепробовали все. Ничего не работает. Лайфхаки не работают.